Добрый день, добрый вечер, доброго времени суток, мои дорогие. С вами я, Амира, и мой канал Амира Таро на Дзене, на Ютубе и на ТикТоке. Поздравляю всех православных, тот, кто празднует праздник сегодня с вербным воскресеньем. Поздравляю, мои все дорогие, вас. И вуаля, на сцену выходит фиолетовая, розовая и зеленая змеечка. Кто вы сегодня? Давайте посмотрим, что гремит, что стучит, что удивить нас спешит. И смотрим. Зажгла свечи, если что-то в тайне враг собирается сделать, снимем все непрогляды, потому что есть ошушение, чего-то делают в тишине, непроглядок, чтобы никто не увидел. Что гремит, что стучит, что на пороге стоит, что удивить спешит фиолетовую. Что гремит, что стучит. На каждого пошла своя колода сегодня. Миксовать не будем. Каждого отдельно рассмотрим. Что гремит, что стучит, что на пороге стоит у розовой. Тех, кто выбрал розовую змеечку, и что удивить вас спешит. Спешит. Так, зелененькие мои дорогие, прекрасные. Что гремит, что стучит, что на пороге стоит и удивить вас спешит. Что-то не поняла, здесь как-то пусто. А что пусто, не пойму. Что-то пустота. Что за пустота у вас? Или на душе у вас пустота, или что такое? Так, смотрим с фиолетовой змеечки. Так, фиолетовая змеечка, что гремит, что стучит, что на пороге стоит и удивить тебя спешит. Мужчина тебя удивить спешит. Что за мужчина тут? Мужчина, с которым у вас были развилки, то есть с мужчиной, с которым вы разошлись. Мужчина может быть крупного телосложения, мужчина такой полноватый, мужчина... Волосы могут быть волнистые, может их просто так, как попало, небрежно, да, а может зачесывать их назад. Немножко волнистый волос, такие, знаете как, коричневатость, чуть-чуть с рыжинкой, если на солнышке почему-то отливаются. Мужчина когда-то был в доспехах, мужчина вам делал приворот. Что у вас? Расходятся дороги с мужчином, с его приворотами. Здесь мужчина на вас бесконечно делает привороты. Когда-то делал, сейчас развилка с приворотами. У кого-то это бывший. Мужчина такой, знаете, крупный, кость крупная, так где-то 1,82 м, 1,85 м рост. Мужчина крупный, с которым вы когда-то расстались, и сейчас вы расстаетесь с его приворотами. Чистите обидки, то есть вот расставание с бывшим, да, обижены вы были, вы чистите обиды на него, вы чистите привороты, и с мужчиной, с которым вы расстались, что спешит? Расставание с приворотами, мужчина на вас неоднократно делал привороты. Вы, видимо, делаете чистки, развилка у вас с этим мужчиной или развилка с его приворотами. Ну, кто-то давно расстался, кто-то... Может быть, что будет у вас расставание с тем мужчиной, который вас уже достал. Вы призвали помощь, какую-то силу, или к практику обратились, который помогает вам чистить свои обиды. Вы проходите тут свою трансформацию, вы очищаетесь, открываетесь, выходите из рабских ошейников. Вот у этого мужчины вы были в рабских ошейниках, в подчинении, в рабских крестах. Да, в рабских крестах, в рабских ошейниках, и приворожены были вы у мужчины. Здесь вы могли долго жить с мужчиной. Кто-то даже до 28 лет прожил вместе, и все на приворотах, на том, что вас силой удерживали возле себя. Вы обижены на этого человека, вы сейчас делаете чистки. Расставание с приворотами, с крестами, с рабскими ошейниками. Вы тут у меня кто-то как рабыня Изаура были у своего мужчины. Если мальчики смотрите, то у вас тогда большая крупная женщина. У женщины может быть тоже слегка вот такой волнистый волос, или она специально делает химию. Тоже крупная женщина будет у вас.
от которой вы освобождаетесь. Что еще нужно знать? Здесь вас сажали в одиночество. Сейчас у вас есть защиты от того, чтобы вам в спину не били. Здесь, то есть мужчина или, ну, ваш бывший партнер, я так скажу, бывший или настоящий, кто-то находится в стадии развода, а кто-то уже развелся. Сейчас у вас защищена спина, в спину бить нельзя. Люди эти били вам конкретно так в спину. Закрытие дорог. Нельзя вам сейчас ничего навредить. Нельзя вам вырвать крылья больше. Вы почистили себе обиды, вы расцветаете. А соперница что? А соперница затмение. Здесь мужчина ушел в другие отношения, но предав женщину. Если мальчики расстались со своими женщинами, то тогда женщина ушла не по-человечески, не тогда, когда расстаются, да, все разделили пополам, тем более у кого-то кто-то 2 года 8 месяцев жил, а кто-то 28 лет даже прожил. Ну, у каждого свой возраст. Ну, самое большое, говорит, кто-то 28 лет прожил. Нажитый общий капитал, как говорится. Здесь ничего не собирались с вами делить. Здесь вам били в спину, здесь вас хотели закопать. То, что делали вам больно, да. Здесь было, ну, абьюз. Здесь еще, видите, рабские кресты, ошейники. Здесь вы вообще у этого мужчины были по привороту. Или у женщины. Сейчас вы расцветаете, свои обидки почистили, и что? И что? И идет затмение соперницы в башке. Безденежнее им идет. Им смерть идет. Закрадники вашей жизни, вашей судьбы. Вот куклу Вуду на вас делают за магию. Там им рассорки, скандал, и соперницы затмение в голове, и крест в ногах. Ей идет смерть. Все, что делали тут с вами, здесь вам делали порчи, видите, насмерть конкретно вас отправить на тот свет, чтобы с вами ничего не делить. Здесь подлые очень были люди. Что у вас? У вас развилка с мужчиной, с его порчельными работами, с приворотами, с рабскими крестами, ошейниками. Вы полностью освобождаетесь от прошлых отношений. Вы здесь у меня будете расцветать. Удивитесь тому, что вы узнаете, что все привороты сняты, вы освобождены, вы идете в рассвет, свою любовь. А у соперницы, которая все это делала, ради которой это мужчина старался, у нее затмение, у нее крест в ногах. Здесь крадник не только судьбы вашей, здесь крадник вашей жизни делали. Смерть, затмение в башке, я не знаю, тромб оторвется в голове. Как-то, знаете, мгновенная смерть. И темнота полная, сразу, моментально как-то будет. Вот что вас порадует? То, что вы избавились от приворотов, рабских крестов и ошейника. Так. Розовая. Что спешит, что стоит, что спешит, что гремит, что на пороге стоит, что удивить вас велит. Что какая-то женщина в 9 мечей, в истериках, в слезах и плачет. А кто эта женщина? Женщина, которая пошла к какому-то мудрецу, чтобы мудрец ей дал какую-то или защиту, или что-то. И что? Как интересно. Какая-то ваша соперница, злобная бабень, у нее 9 мечей, орала, истерила, ей дал обратилась она к какому-то старцу, который дал ей какие-то письмена, здесь руны. И после этого мужчина вообще остался без дома. Что это такое? Она орет, кричит. Мужика из дома выгнала. В умеренность. У ваших недоброжелателей сейчас пара какая-то, да, и причем пара стабильная, которая была. А вы как принцесса час, знаете, может быть, здесь даже, возможно, показывают вашу семью. И это мама и папа, смотрите. Ваш папа, ваша мама, и вы как принцесса или принц, да, в своем семействе.
Когда-то рассорка получилась. Рассорку сделали между вашими родителями, и рассорку делал какой-то мужчина. У кого-то это вам делали, а у кого-то это делали на ваших родителей. Какой-то старец, который знает, как писать какие-то тайнописью. Какой-то тайнописью сделал рассорку между вами и родителями вашими. Чтобы мужчина и женщина ушли в другие отношения, я так понимаю. А вы, как ребенок, остались в одиночестве. Или же вашу пару. Здесь как будто и вы повторяете судьбу ваших родителей, понимаете? Сейчас умеренность. Вам здесь сделали рассорку через руны. Это сейчас очищается и уходит в умеренность, что пара достойная, которая должна была прожить долгие-предолгие годы, сейчас расстались, разругались, пух и прах. Кто-то это вы, кто-то ваши родители. А что знать-то надо сейчас? Что мы усмирили эту руническую силу, кто делает мои чистки с рунами. Мы сняли с вас венец безбрачия. Помогали нам солнечные боги, помогали нам свечи. Очень была тяжелая магия наведена на вас. И у вас идет карта мира. Слушайте, прекрасные тут карты. Солнце вам благоволит, боги природы благоволят вам. Туз час у вас идет наполнение по карте мира. По карте мира придет наполнение. Семерка пентаклей и двойка. Слушайте, вообще великолепные карты. Здесь вы могли какой-то сон видеть, да? Например, что-то там было с вашими родителями. Скорее всего, это еще было на ваших родителей сделано. Через какого-то мудреца, знающего пожилого человека, который сделал рассорку, навсегда, враги на всю жизнь, да, вашим родителям. Позже вы, соответственно, повторяли эту судьбу. То есть вы почистили себя, вы почистили себя и своих родителей. Кто-то сегодня могли видеть сон маму во сне, папу могли видеть во сне и себя. Потому что здесь чистка идет вашей семьи и вашей родительской семьи. Будет мир, будет наполнение. Мы остановили эту магию. Кстати, я тоже своих родителей сегодня видела. Наполнение по карте мира, семерочка пентаклей, двойка дают вам партнерство, дают вам вообще великолепно. Солнечные боги, светлые боги вам помогают. И здесь еще сила шаманов. Наполнение по карте мила, радость, любовь и еще вдобавок пару дают и денежку дают вам. То, что у вас отнимали по праву вашего рождения. Все великолепно. Мои дорогие, силу, которая разрушала вас, мы остановили. Разрушала вас и вашу пару. Вообще шикардос тут розовые. Просто шикардос. Редко такие карты, чтобы они вот в таком положении выпадали. Прям прекрасно. Все вместе, в гармонии. Великолепно. Наполнение идет у вас сегодня. Так, очищение, наполнение. Зеленая, вы находитесь что-то в самоанализе. Снежная королева. И работа. Вы что-то тут анализируете, почему к вам остыл человек, который с вами работал. Здесь, возможно, или у вас кто-то по работе к вам стал холодным, да, и вы сидите и думаете, почему человек с работы. Или же здесь вот кто-то обращался к практику, да, и практик стал как снежная королева, практик, который проводил для вас работу. Вы сидите, анализируете. Вот почему я сказала, что у вас сразу какая-то пустота идет. Человек, который вам благоволил, сейчас стал холодным к вам. Человек для вас выполнил работу. Вы тут сидели, кайфовали, а человек работал. Знания перевернутые.
Человек не захотел дать вам каких-то знаний, человек закрыл свою работу. Я не знаю, зеленые, вы чем-то обидели своего практика. Практик перевернул все знания, практик не желает вам давать знания. Детство и встреча тут. Типа работайте дальше. Здесь кто-то ленивый, да, не прорабатывает себя. Понимаете? Сидите в самоанализе и думаете, почему человек от вас отвернулся. Вы здесь бездельничаете. То есть, если вы работаете, например, с практиком, вот у меня кто приходит, я им говорю, так, работаем, я там какую-то работу делаю, да, чистку делаю. А вы еще хотите, чтобы практик вам еще знания дал, практик вам еще за вас все сделал. И часто бывает, когда врагов почистил ситуацию, и мы приходим к тому, что враг собственной семьи. И здесь кто-то не прошел свою трансформацию, не стали свои рассматривать отношения. Здесь вы выбрали сидеть и отдыхать. Здесь от вас отказался практик, который сказал, не хочешь проходить трансформацию, я за тебя это делать не могу и не буду. В общем, здесь от вас какой-то покровитель отвернулся, потому что здесь пусто. Сразу сказала. Вы хотите отдыхать, вы хотите, чтобы практик вам давал знания, но сами ничего не хотите делать, понимаете? Чисти меня, лечи мою встречу, лечи мою любовь и еще прощай. А я хочу простить мужчину, если даже он мне делал зло, я не буду его наказывать. То есть, практик сказал, не хочешь наказывать, не наказывай. Сиди в своем состоянии, радуйся жизни. Человек, который тебя все время подливает, подпаивает или делает тебе зло. И с вами практик прекратил работу. Все, практик. Вот если это меня касается, несколько человек за этот месяц, которым я отказала в работе, те, кто не проходит трансформацию, те, кто не хотят никого наказывать, я им сказала, все, хорошо, сидите, занимайтесь своими делами. Здесь как-то пустые карты. Вы остановились в своем духовном развитии. Вы здесь боитесь, что вы останетесь одни. Даже если ваш партнер причиняет вам боль, вы загрязли в этом состоянии. Вот она, боль. Вы здесь кто-то выбрали остаться служанкой у своего мужчины. Вы здесь выбрали боль. Вы здесь выбрали тащить ношу эту. Да. Друг, который вам помогал, от вас отвернулся. Потому что вы не хотите проходить свою трансформацию. К сожалению, вот так, зеленые. Ничего не могу сказать по-другому. Здесь вы обидели сильного практика, сильного друга. Здесь не друг-предатель. Здесь вы оказались не желающим проходить трансформацию. Вот и все. Ваши дела остались на том же месте. Друг, вот если меня касается, я отвернулась и все. То есть я зла не делаю, я просто отвернулась. Мне больше это не интересно. За этот месяц я нескольким людям, с которыми работала, много всего с них поснимала. Я сейчас отказалась от них, потому что не хотят люди не прорабатывать. Не все магия. Нужно что-то отпускать старое, нужно как-то начинать вести себя по-другому. Понимаете, да? Так, я хотела сегодня зачитать еще вам новую карту, потому что те карты рабочие, но еще новую сделала, чтобы России удобно было работать. 48, 99, 93, 33, 89, 88, 60, 27. Еще новая карта, также на мое имя. Все карты работают, но это для золотой короны. Очень легко отправлять. Этот банк работает именно с российскими банками и зарубежными банками. Вот, могу еще раз повторить на всякий случай. Зеленый, вы остались без покровительства своего прекрасного друга, который на белом коне. Здесь порядочный практик, здесь не плохой практик. 48, 99, 93, 33, 89, 88, 60, 27. Вот такое. Что вас удивит, что практик от вас отвернулся и просто спокойно
То есть многие хотят рыбку съесть и нахер съесть, извиняюсь за выражение. То есть себя проработки никаких у вас, если в отношениях ваш часто партнер забирает энергию, да, или вы сами отдаете партнеру энергию для того, чтобы партнер начинает подниматься, а вы в болото опускаетесь. Вы не хотите прорабатываться, но хотите, чтобы практик вас поднял из болота, при том, что вы при этом как балласт висите, ничего не делаете. Лечи меня, лечи мою семью. Вот здесь такой вариант не прокатит, потому что Бог нас создал по образу и подобию своему. Человек каждый очень даже имеет собственную волю. И ни один грамотный практик помимо вашей воли не будет вас вытаскивать, потому что это запрещено, иначе практик заберет на себя вашу тяжелую карму. А зачем оно ему? У практика и так жизнь не очень простая. Скажем так, делайте выводы, ну и как хотите, как говорится. Воля ваша.